Всем привет! У нас сегодня необычный выпуск, и я бы хотела представить мою соведущую Анну. Ей слово. Привет-привет! Мы находимся на 10-м юбилейном фестивале СК «Торнадо». Как тебя зовут? Юля. У тебя такие красивые стразы. Ты уже выступала или только будешь? Уже выступала. Выступала! А какое место ты заняла? Второе. Второе место! В какой команде ты занимаешься? Расскажешь нам? Прай. Сейчас девочки из команды Bright проходят свой номер перед выступлением. У вас есть капитан команды? Да, но на данный момент его сегодня пока что нет. Нету сегодня капитана команды, но вы справляетесь со своими заданиями? Да. Молодцы! На какое место вы рассчитываете? Первое. Первое? А вы уверены в своих силах? Да. Какие молодцы! Удачи вам! Ты из какой команды? Брайт. Тоже из команды Bright. У нее есть медаль. Какое место ты заняла? Первое. Первое. Мы тебя поздравляем. На нашем 10-м юбилейном фестивале СК «Торнадо» присутствуют гости из города Каменского. Как давно вы занимаетесь хип-хопом? 5 лет. Девчонки, вы готовы хорошо выступать? Да. В какой номинации вы сегодня выступаете и какой любимый у вас элемент? Колесо. Мы выступаем сегодня в дансе. У нас любимый элемент колесо. Колесо. А вы продемонстрируете его нам? Ого, сколько вас! Вам понравилось сегодня на 10-м юбилейном фестивале? Да! Приедете к нам еще? Конечно! Тогда до новых встреч, будем вас ждать. Пока-пока! Вот и завершился наш 10-й юбилейный фестиваль СК «Торнадо». Всем до новых встреч! Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Всем чир! Пока-пока!